Сейчас вам расскажу интересную особенность. Очень было дико для меня, как китайцы чихают. Они вообще не заморачиваются. Они чихают так прям от всей души, не закрывая рот. Просто, блядь, душа из пяток как будто поднимается. А шо? Думаю, всегда, ну, блядь, нихера себе. Короче, первый месяц я тоже прикрывался. Потом, блядь, стал так чихать по-богатырски, по-русски, чтобы аж китайцы подпрыгивали.